С вами рубрика «Распаковка за минуту», и это супер крутая беспроводная клавиатура Keychron K3. Если вы видели сетапы известных геймеров, их рабочие столы и просто контент-мейкеров, то с вероятностью 90% вы видели там именно такую клавиатуру. Ну потому что она бесподобна. Конкретно эта модель стоит 13 тысяч рублей. Но цены вообще стартуют от 8, и это беспроводная механическая клавиатура с безумно крутой... Ох, я уже это вижу, и надеюсь, видите вы. Это самая топовая модель, здесь проложена шумоизоляция, здесь смазаны свитчи, и что еще есть в комплекте? Еще допом есть кнопочки, конечно же кабель и специальная штука, с помощью которой можно снимать не только клавиши, но и свитчи, потому что они здесь быстросъемные. В общем, штука крайне крутая, обзор совсем скоро на канале.